Hey, вы на канале Play Today. И сегодня мы будем наблюдать за реакцией кота. Сейчас на улице ветер. И мы будем наблюдать, как он на это реагирует. Ему, похоже, очень интересно. На улице сейчас осень. Уже листья опадают. Да, привет, всем привет. О, как интересно. Смотрите, как он на это реагирует. Это очень смешно. Вот листик, он за ним погнался. Ну, не успевает он за листьями. У меня тут окно открыто, чтобы реалистичней было. Когда поднимается ветер, кстати, там какой-то чувак идет. Когда поднимается ветер, ему прям так все интересно, листья летают. Он на них целится. Вон там листик упал на подоконник мне. Ладно, пускай он наблюдает. Всем пока.